А не свадьбу шаврать. Оба. Нет, друзья, не-не-не, мы ее сейчас отделим от вас. Радости, конечно, я понимаю, но вязок не будет. Басики, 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 басики. Конечно, они не рады этому. Басики, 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 басики. Вот так вот, поматькался. А девки теперь гуляют. Сегодня невозможный ветер, ужас просто какой-то. Все телепается, гремит, тарахтит. Ужас, прям ураганный ветер и мороз. Все высохло. А вчера еще грязь была после дождя. Сейчас погуляем немножко и покажу, сколько градусов. Ну, то, что не тепло, это однозначно. Ну, побегать, повать святое дело, это обычное явление. А как же ж охрана, бляха-муха. Скажи, как же без этого-то? Надо поохранять. Ну вот в обед, в принципе, -7. Девок я загнала, вот они ушли, теперь пацанов осталось выпустить. Басики, выходите, басики, басики. Рейка, Локи. Выходим, все, пошли гулять. Басики, басики. Масики, масики. Да, нету девки. Пошли, пошли гулять, пошли. Пошли. Вот умнички. А, сейчас все это дело пересыкаться будет. Короче, я так чувствую, что нам что-то это придует ветром. Либо снег, либо гадость какую-нибудь в виде дождя с потеплением. Ну, потерпеть до весны немножко, поэтому потерпим, куда деваться.